каким-то элементом в природе. Здесь уже пошла какая-то фантазия, это может быть и волна, может быть и чешуя, может быть и какие-то, может быть, и капли стекающие. У кого какая ассоциация возникнет? В полу интересный прием. Мы увеличили площадь кухни и чуть уменьшили площадь гостиной, потому что она и так сама по себе большая. Конечно же, керамогранит или плитка на полу на кухне – это не новость. И у большинства наших зрителей